Всем привет! Я на предыдущем видео написал в комментарии, что как устранить свист в боковом зеркале. С обоих сторон это надо делать. У кого с левой стороны, у кого с правой стороны. Я сделал так, к примеру. Вот, как бы я думал, это как бы подходил со стороны аэродинамической, как бы. Вот я здесь положил, приклеил двухсторонний скотч, как думал, что отсюда идет при езде, проходит через отсюда воздух и слышно свист. Потом вот здесь сделал, вот здесь поставил и до сюда, вот до конца. Вот. Потом у меня исчез свист. Вот. Потом вот здесь я сделал скотчем приклеил. Вроде с обоих сторон. Вот у меня свист после этого пропал. Вот такие дела.